Иностранка в шоке от увиденного. This is where I'm staying for the next 2 days. Вот это я понимаю искренняя реакция, да? Вай, какая красота. Вай, а еще Юрка. Вай, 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 вай. I love my life. Почему у иностранцев такие классные эмоции, такая реакция? А у нас как будто бы, знаете, уже. Ну, видимо, мы привыкли.